Всем привет, ребята, и вы на канале Даша Лайф, ребята. Снова я с вами. Сейчас я иду со школы домой. Вот мой уже подъезд, и сегодня я с мамой еду на море. Иду мыть руки. Включаю воду, беру мыло и мою. Ребята, и сейчас я буду собирать сумку. Сумка, чехол для воды, резинки, дезодорант и расческа. Готово выходить. Уже на море. Мы спускаемся. Республика. Круто. Смотрите, море. Где ты будешь? Так смотрите. Ребята, короче, вот море. Сейчас я буду заплывать. Холодно немножко. Ребята, боже, тут море обалденное. Сейчас я буду нырять. 20 минут от дома и мы уже. Раз, два, три. Чтобы было видно. Круто! Круто, ребята! Крутень! Ребята, привет! Круто! Смотрите кое-что. Вот это красота! Ай, вот, смотрите, просто круто, сколько тут ракушек всяких. Это вообще что-то невероятное. Супер! Ребята, я уже приехала с моря, и море было вообще самое крутое. Я там поплавала, было круто, так хорошо. И, ребята, ну а кому понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Не забудьте написать комментарий, я отвечаю. И ставлю сердечки. Всем пока! Love you!